Персонал цього кафе одна велика родина. До речі, у прямому сенсі. Кожний тут виконує свою роботу та вносить частку в спільну справу. Ми дуже молоде кафе. Ми відкрились сьогодні три місяці назад на Подолі. Саме в нашому кафе це те, що всі в нашому кафе це сім'я. Либо дуже очень близькі друзі. Тобто є працюють майстрі кров, муж, сестра, брат. В общем, всі. Одна з головних страв цього родинного закладу грузинський плов. Готують його за класичним рецептом. Проте додають. Один нетиповый ингредиент в результате выходит цикавое поединание смакив. Изюминка этого плова в том, что мы делаем его с гранатовыми зернами. Обычно э, люди добавляют э, для изюминки, вот для какой-то пикантности э, барбарис, да, чтобы было вот немножко сладко и кисло, но при этом, что плов остается соленым мы добавляем гранат. То есть это очень интересно идет сочетание вкусов соленое со сладким. В меню закладу, звісно ж, есть и різноманитные напои. Без гранату не обійшлося и тут. Гранатовое вино вообще тяжело в Киеве где-то найти. Вообще есть всего три страны, где делается гранатовое вино. Это Турция, Армения и Израиль. Мы продаем армянское вино. Мы делаем на основе него глинтвейн гранатовый, гранатовый, а также делаем пунш из гранатового сока, и виски. Та якщо вы ви решите что-то прихопить из собой, чтобы поесть на ходу, тут вам запропонуют чаабаты с різноманітними начинками та натуральными соусами. Также мы делаем чаабаты, которые выпекаем сами, из курицы, с лососем. Мы делаем сами соуса и, в принципе, только из здоровых продуктов. Это оливковое масло, это мята, это базилик, это разнообразные специи. То есть под каждую чаабату идет как бы свой соус. Тож перекусить тут можно и смачно, и корисно. А завдяки Гранату, получить еще чималеньку маленькую порцию витаминов.